Друзья, всем привет! Компания «Эверест» поздравляет вас с наступившим 2025 годом. В этом году мы продолжим вас удивлять своими новинками и теплотой наших отопительных приборов. А сегодня у нас очередная новинка – печь-камин «Эверест М10». Материал – жаростойкий чугун, ГОСТ 14-12-85. Объем отапливаемого помещения до 200 метров кубических. Топочная камера футирована вермикулитом. Вес печи 126 кг. Печь-камин «Эверест М10». Подключение дымохода универсальное, как сверху, так и сзади, диаметром 150 мм. Ширина 615 мм. Высота 720 мм. Глубина 460 мм. Мощность 10 кВт. Печь оснащена системами «Чистое стекло», подачей воздуха в топку через колосник и системой вторичного дожига.